Дорогие друзья, приветствую вас на канале «Разумная медицина» доктора Евдокименко. Тема сегодняшнего выпуска – разжижение крови. Мне часто задают вопрос о том, как разжижать кровь, но по возможности без лекарств. Но сначала два слова, для чего вообще это нужно делать. Разжижение крови в первую очередь необходимо пожилым людям, как средство предотвращения развития тромбов, как средство борьбы с атеросклерозом сосудов, ну и предотвращение тромбофлебита. Обычно для разжижения крови врачи рекомендуют пить препараты аспирина. Всякие препараты типа тромбоаса, кардиоаспирин, аспирин-кардио. Этих препаратов очень много, и нужно понимать, что в принципе, да, это препараты неплохие, но я не самый большой сторонник такого лечения, потому что эти препараты, если их принимать долго, на протяжении нескольких лет, а многие так и делают, эти препараты раздражают стенку желудка. И на фоне их употребления могут возникать различные проблемы с желудочно-кишечным трактом, вплоть до развития гастрита или язвы. То есть, в принципе, принимать эти препараты для разжижения крови можно и нужно. Но вот об этих побочных эффектах лекарств помнить необходимо. И я своим пациентам, если уж и назначаете препараты, рекомендую пить их прерывистыми курсами. То есть, принимаете препарат аспирина в течение, скажем, 3 месяцев. Обязательно смотрим состояние желудка, нет ли каких-то побочных симптомов. После 3-месячного приема желательно сделать перерыв на 3 или даже 5-6 месяцев. Но что делать, если мы не хотим по каким-то причинам принимать эти препараты? Как добиться разжижения крови? Вы удивитесь, сделать это не очень сложно. И сейчас я вам дам несколько способов разжижения крови без лекарств. Способ первый, он очень простой. Обычно сгущение крови происходит у многих людей на фоне того, что они пьют очень мало воды. Поэтому, если мы хотим успешно бороться со сгущением крови, нужно взять за правило выпивать 1 литр, 1,5 литра воды в сутки. Конечно, не 3-4 литра воды, как рекомендуют в интернете некие горячие головы, но 1,5 литра выпивать нужно. Причем, как я уже говорил в видео, которое было посвящено количеству необходимой нам воды, вот в эти 1,5 литра должна входить именно вода. То есть сюда не засчитывается ни чай, ни кофе, ни соки. Речь идет только о воде. При этом самое простое, что вы можете сделать, именно с воды начинайте свое утро. Встали, выпили полстакана, стакан воды, это можно сделать даже натощак. Только пейте не холодную воду, а слегка теплую, или комнатной температуры. А как вообще узнать, достаточно воды вы пьете или нет? Сделать это, как ни странно, несложно. Если вы сдадите обычный клинический анализ крови, кровь из пальца, то в этом анализе можно увидеть такой показатель, он называется гематокрит. Так вот, если гематокрит у вас повышен, это, скорее всего, говорит о том, что воды вы пьете недостаточно, и нужно повысить ее потребление. Второй способ. Нужно снизить потребление кофе, если вы пьете по 5-6 чашек кофе в день, и снизить потребление спиртных напитков, особенно, в первую очередь, пива. Кроме того, нужно снизить потребление соли. Люди, которые любят соленое, они на меня сейчас обидятся, но все-таки, если мы хотим бороться со сгущением крови, нужно постараться ограничиться 5 граммами соли в сутки. И, конечно, надо убирать различные солености, продукты с консервантами, копчености, в частности, мясные копчености. То есть убирать те продукты, которые содержат скрытую соль. Третий пункт. По возможности надо как-то организовать свою жизнь так, чтобы все-таки больше двигаться, больше гулять, заниматься какими-то спокойными видами спорта, то есть бороться с гипоксией тканей, потому что именно гипоксия тканей часто приводит к сгущению крови. Пункт 4. Здесь возникает всегда много споров, но тем не менее очень хороший метод борьбы со сгущением крови – это применение медицинских пиявок, или, говоря по-другому, гирудотерапия. Вот во время лечения медицинскими пиявками эти самые чудесные животные впрыскивают в кровь пациента вещества, которые вызывают разжижение крови и даже обладают омолаживающим эффектом. Но перед началом такого лечения
нужно обязательно, опять же, сдать анализ крови и проверить уровень гемоглобина и эритроцитов, потому что если эти показатели снижены, то пиявки, конечно, применять нельзя. И переходим к следующему пункту. Вообще, на самом деле, вот по поводу, ну, скажем так, продуктов или растений, которые применяются для разжижения крови, ходит очень много мифов. И человек, который обратится к интернету, рискует очень сильно запутаться. В различных таблицах или рецептах, которые выложены в интернете, в кучу часто сваливаются и те растения лекарственные, которые сгущают кровь, и те лекарственные растения, которые разжижают кровь. И, в общем, человек может начать принимать те препараты, которые, собственно, не только не оказывают никакого положительного действия, но и вызывают, наоборот, сгущение крови. И здесь нужно быть очень осторожными. На самом деле существует два растения с научно доказанным, очень сильным, разжижающим кровь действием. Это донник и кора белой ивы. Донник продается в аптеках, покупать надо именно аптечный препарат. Так вот, донник продается в аптеках в виде травы, из нее делают отвары и настои. Кора белой ивы продается, соответственно, в порошке, в таблетках, самые разные формы. То есть, еще раз подчеркну, покупать нужно именно аптечные препараты. Эти травы очень сильные, очень эффективные, но нужно знать, что, во-первых, их ни в коем случае нельзя принимать с другими препаратами, которые разжижают кровь. А второе, эти лекарственные травы тоже имеют существенные противопоказания. И они тоже могут оказывать влияние на желудок и на желудочно-кишечный тракт. Поэтому их с осторожностью нужно применять при гастрите, при язве, да и вообще изучите перед их применением противопоказания. Изучили противопоказания, выбрали донник или кору белой ивы, и вот курс лечения этими травами в среднем 3-4 недели. Этот курс потом можно будет повторять через 3-4 месяца. Помимо этого, можно добавить в свой рацион такие полезные продукты или растения, как, во-первых, чеснок, во-вторых, укроп, сельдерей и петрушку. Многие рекомендуют использовать клюкву. И действительно, этот продукт может быть полезен, но если вы много и часто или едите клюкву, или пьете клюквенный морс, то не забывайте при этом пить побольше воды. Как мы уже говорили в начале программы, это 1–1,5 воды в сутки. Следующее. Вы должны знать, что к сгущению крови приводит прием многих препаратов. В первую очередь это мочегонные, это многие из гормональных препаратов. Поэтому, если у вас появилось повышение гематокрита, то есть появились признаки сгущения крови, проведите инспекцию тех лекарственных средств, которые вы принимаете на протяжении нескольких месяцев или лет. И если вы из аннотации к препарату узнаете, что вот эти самые лекарства вызывают сгущение крови, то нужно сходить к врачу и подобрать вместо них какие-то другие препараты. Пункт 7. Курящим людям нужно знать, что курение, если вы курите пачку или 2 пачки сигарет в день, тоже приводит к сгущению крови. Поэтому по возможности, если не бросите курить совсем, хотя бы снизьте количество выкуриваемых сигарет. Пункт 8. Нужно знать, что сахарный диабет, особенно диабет 2 типа, тоже приводит к сгущению крови. Поэтому проводим и лечение, и профилактику диабета. Сокращаем в нашем рационе количество сахара и углеводов. И последнее. Мало кто знает, что к сгущению крови приводит стресс и нервное напряжение. Поэтому, если вы находитесь в стрессе, если у вас какие-то неприятности на работе или дома, возможно, имеет смысл попринимать мягкие успокаивающие препараты. Валерьяна, пустырник, боярышник. И это на сегодня все, дорогие друзья. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на наш канал и будьте здоровы. Всего доброго.